Переходимо до розмови з нашим гостем. Нагадаю, у нас в мене в студії вже є платон Бесідін. Це письменник із Севастополя з доброго ранку. Ви я так розумію, десь от от з Криму прилетіли, так? Приїхали? Ну я так, да, к сожалению, чотири дня там не був. Я був спочатку в Москві, потім в Києві собственно, останні три дні і. с грустью, конечно, слышал вот то, что сейчас вы сказали новость, поэтому последнее время, последние месяцы в, в принципе, в Севастополе, в Симферополе было то, что я видел, было достаточно все спокойно и не было каких-то конфликтов. Я, кстати, не могу понять, почему военные украинские там до сих пор находились, если часть приняла присягу Российской Федерации, а часть должна была уже быть выехать в, на материк, как бы Ну, еще этот процесс затягнулся, оскільки довольно поздно было ухвалено решение про Да, ä, решение ими. было действительно очень поздно, и это, собственно, привело к тому, мне кажется, к чему привело, но э, я очень надеюсь, что это все-таки не какой-то а вот межнациональный конфликт, потому что пьяные люди это всегда действительно какие-то бытовые моменты я думаю что э, самым тщательным образом это должно быть все расследовано и необходимо решить, и чтобы люди действительно понесли наказание, чтобы таких больше прецедентов не возникало. Скажите, пожалуйста, вы сказали, что там в Крыму в последние месяцы было довольно спокойно. Ну, в не последние да, недели, про... да. Остальные... А, остальные недели, а не... Ну, Это месяц после того, 16 -го после марта был референдум, до референдума были неопределенные перетурбации, вы понимаете, да? То есть После этого достаточно было все спокойно, у людей была такая своеобразная эйфория, конечно, есть там определенные бытовые, прежде всего, сложности, то есть перестраивается банковская система очереди, затем транс, транспортно-пропускные кордоны, да, то есть как будут заходить фуры, это продукты, товары в магазинах. Конечно, эти все сложности были, но вот таких вот криминальных каких-то инцидентов, то есть на, особенно на национальной почве там между татарами или русскими, русскими украинцами ни, ни в коем случае не возникало, и я считаю, что это недопустимо, в принципе. А скажите, вы гражданин Украины, проживаете в Территории Крыма. Да. Вы российское гражданство будете? Проводить? Ну я проживаю в Крыму и в Киеве. Я как бы, для меня это ну Севастополь я родился, большую часть прожил, но Киев для меня, в, можно сказать, не менее родной город. А российское гражданство это вопрос уже обстоятельств. Но мне российская российская Федерация законы не мешают иметь два гражданства. А украинское, а, а украинское, украинское мешает. Да. Ну вы же понимаете, что люди в Крыму у многих двойное гражданство всегда. Ну, Особисто ви будете? Я Чи? думаю на дитячому просто. Думает, ну что? я в процессе. Я говорю, что вопрос социальных каких-то бытовых вопросов, конечно. И, ну, если человек, я не знаю, там вот был эпизод, когда в Крыму человек с советским паспортом пришел, то есть он 23 года, как что он делал, я не знаю, как он жил. Поэтому это вопрос вот такой вот сферы. А в референдуме вы брали участие? В референдуме, да, брал, конечно. Мы очень большая явка была, да. Но если вы хотите, чтобы я озвучил свое... Это конфиденциальная информация, да, потому что это некорректно и, прежде всего, с моей стороны будет неэтично. Як я читала те, що ви писали там багато в інтернеті, ваші публікації, і ви писали, що не помиляюся, що оця от паніка, яка була навколо Криму, що там ці зелені чоловічки, самоборона е, кримська, що це все дуже було занадто перебільше, насправді все було не так страшно в Криму. Вашими очима, людини зсередини, яка бачить ситуацію трохи не так, як ми тут у Києві. Да. Що там відбувалося? Як ви бачили цю картинку? Uh, я, во перше хочу сказати, що місяця три назад uh, не було питання взагалі рятування. референдуме как такового. И э, то, что э, происходит сейчас, то, что произошло уже в Крыму, и то, что происходит сейчас на Востоке, на Юго-Востоке, мне кажется, это следствие вот э, революционных процессов, которые происходили в Киеве прежде всего. И э, следствие не очень э, правильных, как мне кажется, действий новой власти, потому что вот э, вы озвучили, что Аваков находится в Харькове, и Ценюк дал. Это э, правильное, безусловно, решение, но они э, несколько затянуты. Почему их как бы не было раньше. Ведь если, если там все успокоилось, то а, почему с людьми а, не вышли в диалог? В Крыму 23 а, февраля, если я не ошибаюсь, Виктор Федорович переместился в Ростов-на-Дону, а, до 5 марта никаких решений, до начала марта никаких решений а, новой на украинской власти не было, не было ни одного представителя. Вот единственное, мы вчера вот были в эфире э, с Петром э, Порошенко, вот единственный, кто он приезжал, но его, как вы знаете, там не очень хорошо приняли. Поэтому это результат. И когда народ подпитывается постоянно вот этой вот информацией о э, непринятии, но э, лоббировании каких-то странных законов, прежде всего, языковых, да, поэтому, когда э, люди выходят, это некая культурная такая вот идентификация, да, это э, создание паники и с той, и с другой стороны. И на этой волне, конечно, э, проводится референдум, который вытаскивает, собственно, то, что было последние там 20, 30, 40 лет, понимаете? Вы это их как бы до 5 числа туди хтось приїхав із українських політиків, або, там, а, думаю, там що... би люди їх би сприйняли, бо потім, як ми знаємо, їх вже туди не пускали і, і там от Порошенка вже не, не сприйняли там, а якби зразу після того, як ну, не ну, Я, я думаю, що повинні туди... були бути дії, звісно, ну ви ж поймите, їх би, що... їх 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 там там сприйняли? би би пустили туди чи їх би там закидали да чимось? Ні, ну а чим би їх закидали? Ніхто нікого не, не закидував і все було достатньо мінно. Ви помітили, що екстремисти у вас теж вот, очень надо важную вещь, понимаете, що да? вот я коли їду в Київ. Я людям рассказываю, что тут не ходят, как бы вот мы с вами общаемся, не ходят только бандеровцы с автоматами. Да, я людям объясняю, что в Крыму та же самая история. Вы помните, что экстремально настроенные люди, там радикалы, они есть везде вообще. Но э, это не означает, что э, люди там не способны к диалогу. Ну, конечно, когда они постоянно слышат от э, депутатов э, разных партий какие-то странные заявления, там, о, э, это все подпитывается, раздувается, конечно, людям элементарно становится просто страшно. Почему в стране, когда, э, извините меня, на, на грани коллапса, да, там находится просто на грани чуть ли не гражданской войны, э, первое, о чем говорят, это какие-то там языковые вещи, какие-то угол, уголовные ответственности о русском, э, для русских, которые на самом деле, насколько я знаю, не было, да. Но тем не менее, это проговаривается в СМИ. Это и не только в СМИ, но и в Раде. Это очень странно. Какой реакции тогда ну, люди ждут? Потом э, очень сильно э, раздражает вот эта вот риторика. О внешнем враге, понимаете, постоянно то, что я смотрю на украинских СМИ, меня это удручает, потому, так же, как и на российских удручает. У них другая риторика, но она очень похожа тоже. О а внешнем враге, понимаете, когда я нахожусь в Донецке и э, движется колонна, там, я не знаю, сколько там тысяч человек, но я не, не про сейчас, а вот перед этим митинги были, да, и по телевизору, значит, рассказывают там, о белгородских там, или брянских Тушках там завезенных на автобусе, но ну, это, понимаете, это смешно, людей это раздражает просто. И таких не было. Ну, безусловно, есть. Я же говорю, нельзя быть. Э -э однозначно, понимаете? Конечно, есть э, люди, которые э, действительно приезжают, наверное, из России, есть кто сами приезжает, то есть я знаю, что в Крыму, например, были э, сербские активисты, то есть, но и э, на Евромайдане э, были э, там поляки, я не знаю, там другие э, люди, поэтому, когда допустим, много вот говорят о там российских флагах которые поднимают там что они мелькают да там какие-то портреты путина ну а людей точно так же э, на юго-востоке на востоке раздражало когда допустим в киеве тут были американские там флаги это вопрос э, риторики чем она лучше понимаете и когда мы э, все время это подчеркиваем, не пытаемся найти какие-то э, точки э, соприкосновения, ненависть между людьми будет только расти, ее будет очень сложно э, остановить. А это неизбежно э, приведет к вот к этому коллапсу. Просто я закончу еще мысль. В декабре месяце я э, в статье, в первой самой, по итогам вот того ужасного разгона, который был э, в ноябре, из-за чего все это жуткое вот, событие с 29 на 30 ночь, да, это кровавая, вот, э, что может быть такой сценарий понимаете и э, агрессия неизбежно порождает агрессию вот и все поэтому если сейчас не будут сделаны выводы то э, целостной страны действительно может быть э, под угрозой это это очень грустно всегда <сёк> Ви як людина? Ну цікавий дуже багато. Ви говорили тут ротроки про побутові якісь речі в Криму. Скільки да. українським журналістам дуже важко зараз працювати на території Криму? Фактично нас туди е, ну часто не пускають, і це це складно. Наші люди туди їздили. Ну от же чек, чегороді говорив з Крима? Ні? Це був е, керівник центру політичних. Ну я понял, е... ну, же та, там... Так, ну та він Существует... там був. Ну от, але журналістам наші колеги туди їздили. Ну Ну, ну трохи а складно. російські колеги не можуть прийти. Вчора не пустили РНТВ. тоже в, в, Украину. В, в Украину да но это вообще нонсенс причем РНТВ нашли кого не пускать это же самое... наоборот Ну, а в контексті цього як ви ставитесь да. до того, що в Україні призупинили розпорядження там призупинити трансляцію російських телеканалів? Я думаю, що це неправильно. Во-первых, люди, якщо... Если... Понимаєте, вот що такое запрещать? Вот я этого вот, вообще никогда не понимал. Запретный плод он всегда сладок. Поэтому у людей спутниковые каналы. Вот там, где сейчас в Киеве живу, там показывают российские каналы. Народ неизбежно будет там переключаться и смотреть и думать, а вдруг что? Ведь то, что это ж Советский Союз, вы же понимаете. В, в Крыму з делали то же самое только с украинскими каналами, хотя их показывают, то есть там мы смотрим и все нормально, но в принципе на аналоговом вещании их запретили. Зачем я это не понимаю, то есть это э, картинка всегда должна быть объективной, и человек должен сам делать э, выводы и смотреть, анализировать. А Если ему что-то запрещают, ну мы, э, ну не мы с вами, наверное, да, но украинцы, там русские, россияне, белорусы прожили э, 74 года в Советском Союзе в этих условиях цензуры и что это кому-то принесло дивиденды. Наоборот то, что цензуре подвергается, оно неизбежно вызывает интерес. Это эйфория еще от присоединения к Российской Федерации и Евкриму в Криму, она люди что да, своим да. они когда с этим Нет, они, довольны, все. довольны. Я, конечно, может быть, вам не популярные вещи говорю, но а, я говорю то, что есть, то, что я вижу, прежде всего. Конечно, есть эйфория, и а вот, понимаете, вот это людей, опять же, очень сильно раздражало, когда вот рассказывали про вот эти российские автоматы, там, подулами, дулами, которые голосовали. Ну, это, извините, это что за... на увазе, что не под дулами там и шли и голосовали, а что вот очень этих россий... в я российских... Я не видел ни одного вот, Вы не бачили Вообще ни одно. Вы поймите, что в 1991 году, когда развалился Советский Союз. Россия заключила с Украиной договор о том, что там будут стоять российские части. В Крыму может находиться 25 тысяч российских военных. 20. Но это цены предпочитает того, что они ходят по территории, они, по местах, не Нет, они всю жизнь там двигаются, эти БТРы ездят, все время перемещения. Конечно, мы не будем отрицать, что э, мобилизация в связи с этими событиями у, э, ускорилась, да, как бы динамика больше стала. Но это опять же естественно. Но не было, в украине не, тоже проходит не волна было я не бачила, я была в да. Крыму, не, не было на, оц... не, не на улицах озброенных автоматов. Я не видел ни одного вообще честно, вот я вам говорю, фотографии не... показать? Ну они безусловно говорю. есть, но я не видел даже ни ни одного человека, ну даже у, у гор Совета, ну никого там озброенных не было. Может, какие-то сабомборонцы были? Но там вот эти вежливые люди, они занимались с автоматами, да, они занимали другие объекты. Mm -hmm. В городе их не было. Я говорю, что в городе реально ощущение какой то вот угрозы совершенно вообще не Люди как гуляли там по улицам, ну, так и гуляют, понимаете, и как ну, абсолютно быт, э, вот не считая вот этих банковских всех вещей, э, такой же остался. И, конечно, ну, у народа эйфория была не то, что они там э, от Украины отделяются, а то, что культурное. Вот вы понимаете, вот этот факт очень важный. Когда люди выходят с российскими флагами, они не выходят там за Путина там или за Единую Россию, они выходят, э, как показать свою вот внутреннюю сущность, культуру, понимаете, вот это их как бы и нас якобы там притесняли, ведь это на этом тоже очень много играли, на вот этих аспектах э, притеснения, да. Вот мне скинули наши редакторы видео, вот Ну вот это Якут какой-то, да, <laughs> кто это? Ну, то я так понимаю, в, в месте. Е, uh, ні, ну якось то в місті, якщо там ні, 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 на, на цьому нічого. це те, що ви кажете, вони десь біля якихось військових частин, якісь певні об'єкти займають, так? Не... Ну, вони, може, це на їх об'єкті сняють. Посмотрите, там взагалі нічого немає вокруг. Там взагалі пустиня. Керш, ну в Керче они там всю жизнь стоят и что это? Кто это такой? Он вообще без опознавательных знаков. Ну, вот риторика Путина немає там наших веськовых. он идет там, ну, известно, что он их нет. Путин не говорил, что риторика. Его не риторика, не тоже что не про вежливых этих людей была. Его риторика была конкретно про определенных персонажей. А то, что там военные были, они стояли. Ну, я, конечно, не хочу отрицать сейчас э, вот это и в игры играть и отрицать там какие-то очевидные вещи. Я не знаю, кто это такой человек. Он да, он без, он, без опознавательных знаков. он еще кто-то идет. Но я там вообще не вижу, что там какой это не ни город, ни что. Где они стоят? Вы меня спросите про город, про Севастополь, про Симферополь. Я их там не видел. Ни одного. Вот таких персонажей не. Если бы я увидел, я бы испугался бы и впал бы в панику, бы понимаете. Конечно, страшно. Я думаю, что они там где-то по. Это объект, видите, это военный объект. Вот эти вот э -э плиты, плиты, видите? <связываем> это 100% какой-то отдаленный объект. Может, они там стоят в Казачьей бухте вот на маяке точно такие же в Севастопольской. Севастополе, вот так, такого плана. Поэтому кто это? Ну Уралы какие-то военные, да. А Вон что там вообще непонятно, что там, что это такое. Вот. Я говорю, что надо стараться все-таки понимать друг друга. Это Не Очень пулату? важно, очень важно. Так, я так, сейчас не сказал, были... что не было, я этого не утверждал. То они были, вы их просто не бачили в... Вежливых с... людей с автоматами конкретно? Вы их называете вежливыми? Ну это же <реку> такой мем, что их назвали. Но они очень вежливые <реку> были. <реку> что На стало... вид, від... а вот самооборона и эти козаки, которые приехали. Ну, з... козаки это люди... Нет, вообще все было достаточно культурно. Вот казаков я, кстати, видел, да, но это местные та... еще казаки. Они, да, обороняли там объекты ключевые. Их я видел, они тоже достаточно такие были адекватные. Адекватные люди, но казаки всегда более такие эмоциональные. А эти люди почему их назвали вежливыми, потому что такой мем как бы они очень они реально очень вежливые. То есть удивительно, просто <laughs> во-первых, они очень такие крепкие. И вот у меня знакомая которая... Ну, у меня много знакомых, как вы понимаете, украинских военных, потому что и российских тоже вот... Э, у нас, понимаете, вот в Севастополе как-то не ощущалось вот этого вот российский военный, украинский. У нас вот компания, мы вот футбол играем, допустим, да, э, один человек там с украинской части, с другой российской. Никогда у нас не было этих конфликтов. Я знаю семьи, у которых там мама украинские военные, а папа российский тоже такой. Ник никогда этого особо не ощущалось. Были какие-то ин инциденты там легкие в 2004 году, но до, вот до этих событий ничего это вообще в помине даже не было, понимаете? А тут бац, и, и отвечает, да. И вот это мне знакомый, собственно, рассказал, что их что, что поразило в части в Балаклавской, что они реально были очень культурные. Ну, видимо, это специальные люди, потому что если человек вообще не эмоционален, то... Ну, вас, я знаю, зеленые человечки, да, называют? Ну, да, у нас, ну, у нас тоже, но члены. сначала их назвали вежливые люди с автоматом. Нет, вежливые люди вот, с автомат. очень они так выделялись просто. Угу. Да, самооборонство – это, опять же, личностный фактор, вы же понимаете. Я, бывает, еду на поезде, э заходят э адекватные абсолютно люди, там, привет, один раз в Симферополе в купе такой персонаж зашел, что… Я думаю, йома, -йо, надо. Я ще говорю, вас же розформували. Он так радостно говорить: ні, це тільки в Севастополе, а в Криму ми ще є. А от ви цього всього не бачите? Я просто да. бачила фотографії, де, наприклад, на вулицях в, міст, в містах десь обшуковували просто людей. От в нас колеги їхали з там, поїздом, наприклад, на платформі, да. те, що це самооборона озброєна, відкривала особисті речі в людей, що є, ну, які да, приїжджали ми, з Києва. Моменти, це нормальна да. ситуація на, на Ну думку? нормальна. вообще, что значит нормально, понимаете? Ну, то есть, это принятно для мирного часу для... Ну, ну если... а какой мирный час? Нормальные условия, понимаете, как физики. Нормальные условия зависят от обстоятельств. Для вообще времени до, до ноября 2013 года это ненормально. А для условий, которые сложились, когда люди делают заявления там про поезда дружбы, это нормально, Потому что люди боятся. А когда на границе задерживают это реальная информация там взрывчатку, это нормально? Нет, не нормально. Когда пытаются во время референдума э, взорвать газопровод там в под, под Армянском, нормально? Нет, не нормально. Это я вам реальные истории сейчас рассказываю, не фантазии. тоже что -то Поэтому это, мережу, это ка... военное время, которое в какой-то мере. Ну Вы просто мне бы например. Образу, ну оце от ті люди, які. Меня это нужно... тоже, я вам с чего начал. Симфорополь, от бачите, кого вы не бачили в Севастополі, от озброєні люди. Которые... Это это явно невежливые люди це, и це... не зеленые черечки. Это самооборона. Самооборон. Да, у них форма самообороны. Зелені люди там так не одеваются. У них другая форма совершенно. Вот они заходят, да, показывают, что. Может быть, вы поймите, что тут можно кадры любые показывать и сейчас э, разжигать, что угодно. Ну, может, он ехал на какой-то объект, где он вот, это едет. Ну просто я что я прошу делал? кажу. Якби це робила, например, милиция, якийсь офіційный орган, а тут. А у нас невідомий... у них же по распоряжению Аксюнова не все показывают. Не, невідомі люди, без розпізнавальних знаків, зупинять. Ну, подождите, мене, підходят... ну у вас я на площадь захожу в независимости, тоже меня подходят люди и спрашивают, де, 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 бывало, документы там зачем. Я я, важаю, что это неправильно. Це мають роботы право Права, права хоронцев, права. хоронцев э, у вас тут тоже не было, и у нас они в какой-то мере там меньше их стало. Поэтому люди действуют согласно официальному распоряжению э, главы республики, а у них у всех есть, э, значит, документы. Есть, я еще раз говорю, что есть. Э, вот. Э, большинство их очень адекватных людей они не ни в какой мере вот и при мне стояли вот мы в симферополе подошли говорят, извините вот э, можно как-то нормально есть конечно их меньшая часть там какой-то процент флуктуации до да, отклонения которые реально ведут себя странно в Ура. целом это ненормально для нынешних условий когда у нас не пойми что вообще происходит и странная риторика то это наверное нормально потому что люди боятся за свою безопасность и э, чтобы не происходило вот таких вот они же не только охраняют тот киев киевских каких-то гостей. Они охраняют вот от этих вот, в которые в начале нашего разговора, пьяных, которые там ходят. Не охраняют киевских гостей. Я так понимаю, что они охраняют местных Да, киевских, я же говорю, да. Киевских. И охраняют, например, вот, я знаю, например, когда эти самооборонцы, тоже э, блокировали там какие-то украинские, например, э, части, да, тоже э, в нормальном смысле. Потому что таких вот пьяных, которые тоже приходят, там непонятно зачем, зачем они туда камни взяли и пришли. Кто это вообще такие? Может, это какие-то провокаторы. А может, просто сидели, там, гимн пели, что-то им понравилось. Сказали, что у вас на Майдане проверяли документы, Ну, было, да, да? было, да. это было. Ну, это было, я часто ездил, это было, наверное, еще. Точнее скажу. Наверное, на конец января, вот начало февраля. Ну, я часто бував тут на Майдане. А, а з якою метою там бували? Ну, я з метою был как Важное событие, это ключевое событие. Я, как бы, писатель, мне, во-первых, мне как писателю, это интересно. Ну я на Брушевского не стимул. шел наверх туда, с Берку там не сражался. Нет, этого и не делал. Ну, просто для себе, як для спостереження ну, только, які как для письменника ну, спостережень, для писателя, чи... но я гражданин, во-первых, как для писателя. І 30, хоч я хочу на другой связи, чи ваша позиция была подібна до позиції тих людей, які там стояли. На... Ну, наша позиция. Ну что значит, тут? люди там стояли. А вот люди, которые, допустим, там. справа сектора стояли люди, которые стояли, э, например, с Киева. Вот у меня знакомый учитель, у них очень разная позиция. Мне, э, в принципе, понимаете, я не сторонник вообще каких-то э, революционных мер, потому что на революцию всегда есть контрреволюция. Что даешь, то и получаешь, и всегда есть жертва. Жертва это вообще самое страшное. Мне жутко от и э, людей, которые погибли из э, сотни, из Беркута. Это все ужасно, понимаете? Это все украинцы, он украинцы, и она укра. Ну что это такое? С другой стороны, я поэтому для меня это неприемлемо какие-то радикальные меры. Ты просто выписала, я читала вашу публикацию. Я сейчас что... закончу еще. Просто а с другой стороны, я понимаю, там многих людей, которые вышли, ну их замучила эта жизнь. Коррупция. Понятно, что вышли, что. Но мы выходим очень часто, понимаете. Когда тут, сейчас у нас, значит, революция, потом контрреволюция, потом мобилизация, предвоенные состояния. Когда тут жить вообще? Тут детей рожать, воспитывать. Вот когда этим заниматься? Поэтому надо, я говорю, что искать точки соприкосновения. Я не понимаю, почему на Евромайдан в начале не был, не был опять же, представителей власти. Та же история, понимаете. Почему? Там, значит, Беркут стоит без приказа. Тут украинские части... Э тоже стоят без приказов в Крыму. Мне их, например, очень как, грустно наблюдать, вот этих брошенных там в Бельбеке ребят, которые вообще ни в чем не виноваты. Они, Они дали присягу, и что им делать? То есть, куда им вот деваться? Ну, фактически, куда им деваться, если человек дал присягу? Э -э он как бы присягнул на верность Родине, понимаете? И вы были в Москве, я наз... будем уже заканчивать. Да, вы еще какой-то мы... вопрос Да, я хотела... Что-то инший... я писал, да. хотел... А про, про, Майдан, что вы взвинувачивали там как раз Евромайдан, о том, что мы втратили Крым. Ну, это то, что я сказал вначале. Я его не взвинувачивал, но говорил про то, что это привело к действию вот эти вот. Это радикальная риторика. Меньше радикальной риторики, и все будет в порядке. Вы были в Москве, в Москве да. Настройки, людей, которые дивляться Первый канал. Вы, кстати, считаете объективную информацию, как высветлю, первый канал. Канал России. Ну, она... Ну, любой вообще канал он освещает так, как он хочет. Потому что она не может быть априори Ну, объективной. есть какие-то стандарты журналистов, которые, ну, хотя бы, не Нет, есть журналисты, которые вообще вот Первый, первый да. канал. Вы верите, вы уважаете эту объективную информацию, хотя бы частину какой-то информации? Новости, ну, частину так. я уважаю, конечно, объективной. Ну, а большая часть, То, что понятно, про что, есть риторика. Я же говорю про Украину, да, что э, меня смущают там многие вещи, да. Я, например, когда бываю там на российских телепередачах э, стараюсь говорить э, то, что вот у нас реально происходит. Поэтому да, там есть люди. Но вы поймите, что очень просто. Многие люди вообще говорят просто не потому, что они хотят это намеренно сказать, а просто в своей безграмотности. Потому что они не приезжают сюда вообще. Многие журналисты вообще там сидят и что-то вещают. Пусть сюда приезжают мне не и что Первый канал вещает по своей безграмотности. Нет, ну есть, конечно, Там, я же с чего начал, что есть напрямую напрямую определенная концепция, ну конечно, да, но людям формируют информационное поле, мне когда звонят родственники с России, я им уже вообще говорю, что теща уже запретил смотреть Первый канал, говорю, что и Россия, <laughs> что она мне звонит в ужасе, говорит, у вас тут кошмар, я говорю, да все у нас нормально, ну что, люди живут пока, слава богу, поэтому, конечно, есть, и вот эта вот информационная война, она, знаете, самая страшная, вот, вот то, что с одной стороны украинские СМИ, с другой стороны российские, СМИ. И вот э, обе дают э, оба э, явления вектора, они очень такие странные. Поэтому надо стараться максимум объективности. Но я говорю, что если сейчас э, не будем пускать российские телеканалы, вот как РНТВ не пустили, то тогда и вообще они ничего не будут освещать. Еще будет хуже, понимаете? А может, это как раз красчик, что Ну РНТВ в любом случае это не не самый, если уж так вы, я понимаю, прошу на не самый пропутинский да, канал уж так, будем откровенны, там бывшие все эти. НТВшники. Вы Добрый. меня не спросили про фестиваль, ну ладно, про, про фестиваль, литературный, фестиваль, который... Фестиваль литературной платформы будет, знаете, в этом году. Изоляция, поплаты, да, вот изоляция, я все-таки про это два слова скажу, да. потому что... Давайте. Да, 23-25 апреля пройдет, мне кажется, замечательный фестиваль, первый украинский фестиваль литературный, будет называться «Изоляция», пройдет он в Донецке, и как раз-таки мне вот эта идея видится очень удачной. Почему? Потому что его организаторы, Пака Дерыш, Малюбка, да. правильно, что в Донецке, потому что сейчас туда сместился центр вот этой всей конфронтации, борьбы, и мы постараемся ввести вот эти все дискуссии, вот как мы с вами тоже вели, но в культурном, прежде всего, поле, потому что в интеллектуальном поле, и тогда можно к чему-то приходить, потому что происходящее сегодня — это вопрос не языка, не, каких-то политических лозунгов, на самом деле, которые, это все прикрытие. На самом деле вопрос то, что происходило с нами последние там несколько десятков лет в сфере образования культуры и просто интеллектуального потенциала нации понимаете вот это самое мне кажется грустно и сейчас если решать то только в этом поле потому что иначе все лозунги они бессмысленные что все мы живем одним и тем же и люди которые выходили на евромайдан и люди которые выходят сейчас донецке у них у всех одни и те же проблемы там пенсии там ну вы понимаете зарплаты ну, и так далее коррупция. И да. на да. Но у нас все время вот нам рассказывают пытаются акценты на другом расставить кто-то там Значит, пугает э, путинскими войсками, кто-то бандеровцами. Вот эта риторика, она поддерживает вот этот вот э, градус. Надо высокий градус. Надо его немножечко, чуть-чуть смещать. Я надеюсь, что мы все будем это делать. Будем сподеваться, что это еще не запоздно для этого. И... Я на это тоже надеюсь. добро, дякую вам дуже. Платон беседит.